Он набегает. Коштує 2-2, да? Все, вы на месте? Вы на месте? Давай.
Кто вратарь? А? Нет. Он? Другую майку. Майку другую. Только не красную. Нельзя одного цвета. Блядь, там он упал сам. Ой, блядь, зрезом упал. Да. Свет. Какой счет? Я не знаю. Давайте перезвоним, скажите. Саша, если хочешь, есть один нормальный игрок, если нужен. Ага. Нужен, да? Ага. Давай. Что ты там делаешь? Да. Снимаю. Да я повернусь туда. Как вообще понять? Вот тут сбоку и обойди. Так, подожди. Стой, подожди секунду. Давай, проходи. Куда? Ты, короче, молчишь, да? Интересно. Так, Гриша, приходи. В 6 и синяя майка. Ну, может пойдешь, постарайся. Не, только не зеленый. Соперник зеленый. Да. Что? Ну, постарайся, нет такого. Давай. Ну, как тебе нравится? Жестко не играть. Ну, можно Поломаться. да.
Я же играл один раз за это. За торнадо играл один раз, но на том чемпионате. Я тебя знал, да? Да. Что-то помню, тут смутно помню. Я себе... Хорошо дал. Как рукой. Тоже Леново? Всех Леново. Дорогие. Да. Я тоже не встречался, заказал на другой.